Погляд 2016. В городском фотоклубе открылась 20-я всеукраинская фотовыставка. 20 лет назад она начиналась как открытый вернисаж Кировоградского фотоклуба «Калаш». Потом переросла в общенациональный масштаб. Но в этом году у организаторов, теперь уже в Крапивницком, возникли проблемы. На помощь пришли запорожские фотохудожники и приняли взгляд в своем выставочном зале. На открытии побывали наши корреспонденты. Для юбилейной экспозиции в Запорожье отобрали 64 работы со всех регионов страны, есть даже из-за рубежа. По этим снимкам можно составить представление о современной украинской фотографии. Художественный совет выставки, занимавшийся отбором работ, отмечает весьма высокий уровень. Вот лодка в тумане Олега Волощука из Винницы. Первый увиденный снимок заставил задуматься даже опытного члена жюри. Я думаю, завжди было такое, что когда очень плохо, Я маю на увазі і з економікою, і з політикою, і взагалі з життям. Якось так художнє життя діє. Мабуть, це в противовес, якийсь такий он йде. І от зараз у от таке от стається. Може, і справді художник повинен бути голодним? Хто знає. Автори з Дніпра в виставку шестью роботами від знімків дітей до реалізації внутрішніх фантазій. По різному люди в наших містах дивляться на життя, але це дуже збагачує і нас, і тих, хто дивиться. Бо ну як різні погляди взагалі допомагають по іншому, подивитися на ті ж самі події, які трапляються. Ну і на, на ту ж природу, і на людей, на всіх. Из пяти работ Галины Жучкова из Харькова отобрали одну, вот эту остров. В планах на будущее осваивать новые жанры. Во-первых, портрет. То есть это то, что заинтересовало сейчас, это то, что интересно делать. И продолжают точно так же снимать пейзаж, потому что это как минимум красиво. Организаторы открытого фото вернисажа говорят, старались сделать его доступным для всех любителей и профессионалов. Мы тему не даем на фото і И каждая людина представляет свой по погляд. И, мне кажется, каждая людина показала свою мастерность. И не можно оценивать, кто кращий, а кто не лучший. Мы за 20 лет никогда никого не визначали. Тем не менее, в этом году на выставке в Запорожье все участники получают памятные дипломы. Мы собрались с правлением и решили, что выставка должна существовать и продлить свою жизнь. Поэтому мы предоставили свои апартаменты, мы, так сказать, быстро договорились, сделали каталог прекрасный, дипломы, все подготовили, и быстро как-то получилось у нас в течение месяца собрали от 67 авторов работы. Помимо света, цвета и композиции современной художественной фотографии должно быть то главное, что и отличает ее от любительской, внутренняя философия, можно даже сказать, психология кадра, ведь фотография ⁇ это искусство деталей, а их на этой выставке, поверьте, достаточно.